Господь Иисус, благослови нас, Господи, чтобы Слово Твое, Боже, оно совершило что-то внутри нас, Господи, и помогло нам меняться, Боже, как-то возрастать, Боже, Отец, в преображении этом, который, как Писание говорит, что благодаря Господню Духу мы преображаемся в образ Его, самого Господа. Аминь. Аминь. Пусть Бог благословит нас. Слово назвал так: человек, который поверил Богу. Нравится, да? Ну, мы все такие подумали мы и думаем, наверное, про нас. Ну, по сути, да. Я вам говорил в то воскресенье, что есть один стих, который я бы хотел бы чуть подробнее разобрать, и чтобы не откладывать в долгий ящик, я решил, что сделаем это в это воскресенье, раз мне перепала такая честь. Евреям 11 глава, 7 стих. Написано: «Верую Ной, получив откровение о том, что еще не было видимо, благоговея приготовил ковчег для спасения дома своего. Ею он осудил, то есть верою, да, весь мир и сделался наследником праведности по вере». По вере. Да, пишет о нем апостол Павел. Откуда он взял, да, это утверждение? Конечно же, из истории о Ное, которая описана в Торе, да, вот в этом в Пятикнижии, то есть и каждый, кто читал книгу «Бытие», знает, что не слишком долго от сотворения мира, особенно когда мы читаем, да, буквально уже в 6 главе мы находим эту историю о Ное. То есть 6 глава, в первых 2 Бог творил мир, и вот уже 6 история о Ное, да, мир, который утонул. История о Ное, дорогие, она описана, да, ну там в 3 главах, 6 по 9, да, ну, о потопе говорится с 6 по 8. И в ней рассказывается, что потоп почему произошел? Что мир был испорчен сильно, да, и вот Ной, он является таким главным героем, то есть вот этого эпизода в Библии. И если мы откроем Бытие 6 главу, да, 11 стих, там будет написано: «Бог посмотрел на землю и увидел, что люди погубили ее. Повсюду было насилие, которое загубило жизнь людей на земле». На земле. То есть о чем он говорит? Зло коснулось настолько жизни человека, что буквально разложение проникло во все слоя, в каждого человека, и которое, по сути, как написано, и загубило все. Загубило все. И Богу оставалось только один выход: уничтожить тот мир, который был до потопа. У нас же есть 2 жизни, да, до потопа, ну то есть такое измерение, и после потопа. Потому что после потопа этот мир всегда продолжался, он не прекращал быть. И поэтому, естественно, Бог решил уничтожить тот мир. А почему тот он решил уничтожить? Потому что это был мир, в котором праведным был только Ной. Вы только представьте, мы говорим даже просто не о деревне, не о городе. Там, как помните, история про Содом и Гоморру. Пошел Бог ангелом, да, пошел наказать Содом и Гоморру. И Авраам ему говорит: но если там будут там 50 праведников, там 40, ну может 30, ну может 20. Он говорит: не погублю. Ну Авраам-то знал, что там их нет. Авраам знал, мне кажется. Ему, если бы он не знал, ему не пришлось бы торговаться с ним. Но он знал, что там, возможно, вообще будет пусто. Да, и он говорит: ну может там 10 всего. И он говорит: и ради 10 не погублю. Но что произошло? Мы сейчас говорим о городе Содом. Ну, там еще рядом была Гоморра, да? Но в целом, то есть, вот об этом городе. И вот смотрите, даже 10 не нашлось. И Писание нам показывает, что там вообще один Лот оказался. Один только Лот. И даже грешные дочери, они не были праведными. Только один Лот. А тут обо всем мире.
обо всем мире. Вы только представьте, насколько безнадежная картина, когда ты один в целом злом мире. Насколько безнадежно все. И вот Бог решил уничтожить этот мир, в котором праведным был только Ной, и решил начать новый с его семьи. С его семьи. И Бог что делает? Он открывает свою волю Ною, где буквально сообщает ему свое решение. И мало того, он не просто говорит, что, короче, ты один хороший, ты один спасешься. Он ему буквально рассказывает и учит его, как ему спастись. То есть он его учит, как построить большое судно, каким оно должно стать. Да? Вы знаете, да, что это судно называется ковчег? А знаете, да, что значит ковчег? Ковчег – это значит вместилище. То есть это большой ящик, ковчег Божий, да, помните такое? Ковчег Ноев. То есть это место, куда что-то вкладывается, что-то вносится. То есть и тем самым Бог говорит, построй ковчег, то есть тем самым Он собирает вот в это, ну судно это уже условно, мы так называем, мы вообще не знаем, как оно выглядело, ковчег сам. Что это было? Это была лодка, либо это был действительно ящик какой-то, который плавал на воде. Мы не знаем на самом деле. Но ладно, смысл в том, что он ему объясняет, как построить этот ковчег, в котором он может спастись со всей своей семьей и со всеми животными, которые придут к нему. Придут к нему парами. Да? Как в одном фильме говорит, это, говорит, история про любовь, говорит, про Ноя и Бога. Ной и потоп, и Бог, то есть это история про любовь. Почему, говорит, про любовь? Ну, говорит, потому что, говорит, животные, которые пришли к Ною, они все пришли сами и парами. Да, аллилуйя. И смотрите, Ной поверил Богу на слово. Бог его предупредил, и он поверил. То есть поверил на слово, благоговея, то есть это с почтением, да, и с послушанием мы говорили в то воскресенье. И потому, конечно же, был спасен во время потопа. Причем был спасен со своей семьей. Семья была не идеальная. Мы знаем, как Хам сразу себя проявил, когда приплыли они, да, помните, после потопа? Мы видим, что дети были не идеальные. Праведным был только Ной. Но семья его спаслась. И есть вот сегодня 4 мысли, которые хочется мне выделить, чтобы увидеть вот эту веру Ноя, которая привела его к спасению не только себя, но и своей семьи. Как нам Писание говорит, спасешься ты, и спасется твоя семья. Спасется. И никто не говорит, будут они праведниками, будут ли они там сильными. То есть спасется. То есть кто знает, может и в последнюю минуту. Мы не знаем, то есть как это будет. Но это будет. И это хорошее такое обетование для нас. И Ной, по сути, его тогда еще пережил. Когда Бог ему открыл свое предупреждение. Что будет с миром? Но вот ты, Ной, ты будешь спасен. Знаете, в жизни так бывает. Все плохо, все не клеится вообще. Кажется, нет никакого устройства. И ты чувствуешь, как внутри тебя Бог говорит, если кто и пострадает в этой ситуации, ты нет. Ты нет. И ты чувствуешь какую-то, знаете, надежду такую, ты чувствуешь какой-то мир, что я не пострадаю. Почему? Потому что Бог со мною, Он предупредил меня, Он рассказал мне, Он показал мне, и я верю, как иной, которому Бог сказал, ты спасешься, и твоя семья будет спасена. 4 мысли, которые я хочу выделить из этого стиха. Первая из них, то есть это мысли, которые мы говорим о вере, которая привела к спасению, вере Ноя привела к спасению. И мы больше будем рассматривать сегодня Ноя. Итак, первая мысль. Ной поверил Богу на слово. Что мы видим? Да? Он поверил в данное Богом ему откровение, то есть в предупреждение. Поверил? Поверил. Да, и вот знаете, у меня был такой пример. Помню, я стою в классе там
шестом, седьмом, где-то так вот, восьмом было, я не помню. Ну, по-моему, даже где-то класс шестой, седьмой. Я стою, я приготовился по одному предмету сдавать экзамен. Но знаете, из-за того, что как бы мальчишка и все такое всякое там, родители не сильно обращали внимание на мое возрастание, как и, впрочем, в моем возрасте много кто это переживал. Мы просто жили, ходили в школу, приходили, нас питали, кормили, нас одевали, и мы опять уходили. И знаете, вот такая вот жизнь была, где-то такие вспышки любви, если и видел, то это было такими бонусами, такими, знаете, прилетающими. Но стою, значит, я возле двери, вот на этот экзамен, я думаю, выбрал предмет, времени было мало готовиться, но я знал один точно билет вообще на зубок, это была моя любимая тема, честно говоря, я не помню уже какая, но я помню, что что-то там с рыбами, короче, было связано. Ну, в общем, я стою, это была биология, да, биология, я стою, и у меня такое, я же плохо знаю все билеты, плохо знаю, ну вот... Ой, зачем я выбрал эту биологию? Я все время ее обходил. Я лучше на химию пойду, куда там приходило вообще 3 ученика, то есть экзамен, представляете, сдавали. Химию вообще все боялись, я на химию на 5 сдавал. Я думаю, лучше я пошел бы на химию. Зачем? И раз выходит учительница перед экзаменом. Выходит, так встала, дверь за собой закрыла и говорит, билеты лежат по порядку. И ушла. Опять за дверь. И знаете, у меня такое, а у нас стояло там человек 7, может 10, я не помню. И мы такие все, кто-то услышал, кто-то нет, знаете, вот кто ближе был, я стоял ближе, и я так, опа. А те, кто это, что она сказала? Что она сказала? Да я не знаю, наверное, проверка какая-то, может быть, нас это, в сомнение, ну, то есть специально как-то так, ну, кто знает, знаете. Потом, да, ну, а мы же дети, это сегодня как бы ты думаешь, что, да, учитель больше всех был заинтересован в том, чтобы мы сдали. Ну, по-любому, как и любой учитель. Но тогда-то мы думали, может быть, это проверка, может быть, что-то... И знаете, и вот, но я внял предупреждению. Я внял, и я такой думаю, зашел, один, кстати, из первых, по-моему, я пришел, зашел, может, даже первый или второй, я не помню. И я беру билеты, вот они практически все на моих глазах. И я так, знаете, отсчитываю и беру свой билет. И мне это так понравилось. И я вообще, конечно, сдал на 5, но мне сказали, из-за того, что ты предмет этот не сильно как бы проявил себя в течение года, я не могу тебе поставить такую оценку. Скажут, перехвалила, поэтому 4 с плюсом. Ну, я был рад, конечно, но это был человек, дорогие, мне было легко внять предупреждению, то есть от человека, который вышел и сказал. Теперь представьте Ноя, который получает откровение от Бога и мог бы так сказать, что-то приснилось или что, я не пойму, я что, уснул? Да, там, как жену звали, помните Ноя? Я думаю, сейчас кто-нибудь скажет. Да, но я где-то слышал Сара, но я понимаю, это же домыслы. Но и он, скажем, к примеру, так говорит, что, ну какое еще имя еврейское есть? Роза. Розочка. Я что, уснул? Она скажет, нет, ты же стоишь. Ну, понимаете, то есть вот Ной, получить откровение от Бога, это не просто, что вот я вот сейчас стою и что-то говорю. Это же мысли, которые прилетают в вашу голову, но так отчетливо, что ты слышишь это подобно голосу. В моей жизни был такой один раз случай. Может быть, я рассказывал, да, скорее всего, рассказывал, что я сижу на скамейке, знаете, дождь идет, и мне такой голос, иди спать. И я это настолько четко услышал, что я так, знаете, а я один на площадке там сижу детской, дождь, темно, что там сидел? Да, ну вот это, и знаете, и я так четко это осознал, но я как бы так, знаете, думаю, может это моя мысль, просто ясно так в голове, да думаю, я не думал идти спать. Ну и как бы я потом, конечно, понимаю, что это Бог, потому что то, что произошло ночью, это Бог открывал мне, то есть и поэтому я понял, что это все Бог. И вот так же иной, знаете, мог сказать, что, может это что-то привиделось мне, прислышалось что-то, мог? Мог. Но он поверил, что это сказал сам Бог. А почему поверил? Потому что про жизнь Ноя написано, по-моему, 9 стих, написано, что
Вот житие Ноя, и он красавчик и был, и все, и самый лучший в роде своем. Ной ходил перед Богом. Ной ходил, в некоторые переводы и Танах, они говорят, Ной ходил с Богом. На тот момент ему было 500 лет. Вы только представьте, человек, который ходит 500 лет, неужели он не научился слышать Бога? Люди за 5 дней могут этому научиться, то есть в смысле, если они действительно пережили Бога в сердце своем. Некоторые сюда приходят и Христа в сердце принимают, потому что они уже слышат Христа, говорящего через Духа Святого. Поэтому, дорогие, Ной поверил, и что произошло? И пожертвовал всей своей жизнью ради исполнения того, что Бог сказал. Я не знаю, кем работал Ной. Возможно, он был менеджером в магазине, там, я не знаю, стройматериалов, да? То есть, кто знает, может быть, он был начальник базы стройматериалов. Я не знаю, может быть, он был каменщиком, а может быть, выращивал виноград. И вот эта мысль у меня, знаете, пришла первая, потому что сделал первое, когда потоп закончился, Ной? Он стал выращивать виноград. Ну, судя по тому, как все это там закончилось, эта история, может быть, он и никогда не выращивал виноград. Раз так произошло, то есть, что он как-то... А может быть, он никогда не был виноделом до этого, я не знаю. Но сам смысл, я не знаю, кем он был. Но думаю, и это очевидно, у любого, вот возьмите даже, если ты не работаешь, но живешь в своем доме, можно ли сказать, что у тебя нет дел? И каждый, кто живет в своем доме, скажет, да такого вообще, это нереально вообще просто, чтобы у тебя не было своих дел. Это в квартире ты можешь слоняться из угла в угол. В доме своем ты пашешь, да, Оля? Ты пашешь от рассвета до заката. Ты буквально пашешь. Как недавно, знаете, услышал такое, говорит, если ты нашел подкову и решил повесить себе ее на счастье, счастье тебе она не принесет, потому что эту подкову надо прибить к своим копытам и пахать. Я думаю, ой-ой-ой, это про частный дом. Ну, про хозяйство. Ай, слава Богу. Ну, дорогие, я думаю, что вот очевидно, так как мы видим, что Ной строил около сколько лет? Ну да, кто говорит 120, ну сотня-то лет прошла, это факт. Да, потому что написано, что 500 ему было, 600 ему было, когда он вошел в ковчег. Но, дорогие, очевидно, что принимая вот это откровение от Бога, Ною надо было отложить все свои занятия. Всем, чем он занимался, как мужик в доме. Да? Отложить. Почему? Потому что, дорогие, нужно было с головой окунуться в то, что нужно было строить вот этот ковчег, который он никогда не строил, который он сам своими глазами никогда не видел, и представление о нем имел только со слов Бога. И вот, то есть, как бы отложить все это, значит направить все свои силы с головой. Ну, конечно, что-то он делал по дому. Естественно, если стройка 100 лет-то длилась, что-то он делал, отвлекался на какие-то дела. Да невозможно было не отвлечься. Хотя дети, написано, они были взрослые. И у них были уже свои семьи. Ну, по крайней мере, жены точно были, да, как мы видим по Писанию. Поэтому Ной должен был полностью погрузиться в работу, которая реализовала бы это откровение Божье. И это, конечно, вот сильно тоже вдохновляет на самом деле, потому что сегодня кому-то даже трудно незначительные вещи отложить в сторону. И вот пример Ноя, он такой показательный. Так вот, если посмотреть на этот промежуток в жизни Ноя около 100 лет вот этого строительства, я не буду говорить 90 или 120, потому что никто не знает на самом деле, а богословы вообще головы уже разбили об этот стих. Вот, но около 100 лет, да, мы увидим, что это была постоянная и стабильная работа по выполнению повеления Божьего. 100 лет. Это не 15 лет хождения в церковь. Это 100 лет
совершения откровения Божьего, то есть в смысле реализации откровения Божьего. Призвание 100 лет. Представляете? Так вот, Бытие 6 глава, 22 стих написано: «И сделал Ной все, как повелел ему Бог». Так он и сделал. То есть Ной, вот в чем проявилась, да, его вера. Вот он поверил на слово и совершил все так, как сказал Господь. И мало того, когда он построил, да, ковчег, Бог начал рекомендовать ему, давать рекомендации по животным. Это Бытие 7 глава, с начала, да, главы. Он ему дает рекомендации, какие животные, птицы, как там все. То есть уже более популярно, потому что ковчег уже как бы уже вот он почти готовый, да. И дальше написано опять, Бытие 7 глава 5 стих. «Ной сделал все, что Господь ему повелел». Это буквально. Это буквально, как Господь говорит, это как буквально, как написано, можно сказать, это буквально, как сказал, это буквально. Это не я подумала или я подумал, что будет лучше так. Нет, это буквально. Сделал все, что Господь ему повелел. И каждый верующий, конечно же, однажды оказывается перед выбором, прислушаться ли ему к откровению Божьему и выполнить его, или игнорировать. Каждый верующий в своей жизни с этим сталкивается. Поэтому одни, конечно же, живут и не заморачиваются этим. И мало того, они еще могут и слово подстраивать под то, чтобы оправдать свою, как однажды Иисус сказал Петру, скудную веру. А есть люди, которые делают такую жизнь целью своей жизни. И как Павел, помните, Филиппийцам 3:14, он говорит: я стремлюсь к цели. Стремлюсь к цели. И к познанию, да, и к служению высшей цели. Поэтому одни верят в Бога и живут Его Словом, другие просто живут в это же самое время. Одни верят в церковь, в служение, плоды и живут в этом. Другие тоже просто живут в это же самое время. Поэтому, дорогие, Ной поверил Богу и очень внимательно отнесся к этому предостережению. И именно вот такое отношение, его отношение, то есть которое проявилось в его вере, в его послушании, спасло его от гибели. Вот такое отношение. А как предостерегает нас Бог? Разными путями происходит это в нашей жизни. Иногда мы просто можем размышлять, и внутри нас как что-то поднялось. Кулинь! Кто-то зажег лампочку, и ты увидел какой-то ответ, дверь открытую, да, что-то, как бы понял для себя. Иногда бывает такое чувство, будто сам Бог проговорил к тебе. Сидишь на лавочке, и раз тебе от Бога. Как один пастор, да, по-моему, даже наш пастор, этот Андрей Гашков, рассказывал, он говорит, как-то иду, говорит, через там, что-то там, не знаю, стадион или поле какое-то, и куча вопросов к Богу. Бог, да как? И потом слышит просто: сын. И все. И он говорит, и меня как накрыло. И все вопросы просто потеряли смысл. Потому что он буквально услышал в свою жизнь одно слово. И поэтому бывает такое чувство, что сам Бог проговорил. Бывает, оно выражается в совете или какой-то корректировке, доброй корректировке, да, от какого-нибудь благословенного, благочестивого человека в твою жизнь. Подошел, как говорится, да, брат или сестра, и так, знаете, нежно, с любовью, укоряя или советуя, да, как правильно. Как мне понравилось, знаете, в одной книге читал, ребенка, говорит, не надо просто на него орать там, за то, что он что-то сделал, а нужно подойти примерно так. Умные люди так не поступают. Да. И я понял, и знаете, для меня это было такое откровение, я думаю, боже мой, как мне это понравилось. Я сразу взял это во всеоружие свое. И где-то с Веней, если что-то происходит, мы садимся разговаривать, начиная с того, что это был правильный поступок или нет. Нет. А почему нет? Потому что ты не подумал перед тем, как сделать. А умные люди, они думают и так не поступают.
То есть и у нас такие уже диалоги, знаете, интересные. Поэтому есть, ну, то есть, как Бог предостерегает нас через такие вещи. Поэтому пастор или лидер или твой, либо человек какой-то, он может просто подойти тебе и сказать, что там, брат, сестра, ну, ты как по краю ходишь, остановись. То есть тебе, посмотри, Слово Божие так говорит. Конечно, некоторые далеко так не делают, пытаются отхлестать тебя просто Словом Божьим и своими знаниями. И это бывает не сильно в любви, но нужно стремиться по-доброму, да? Как написано, к миру призваны мы, к миру. Поэтому нам нужно мирно решать все эти вещи. Так вот, как еще Бог предостерегает нас? Мы могли читать Библию, допустим, и получить откровение, да? Мы могли сидеть на проповеди в церкви и получить откровение, да? Могли? Но, дорогие, как бы это ни было, каким бы путем Бог не открыл тебе свою волю, Бог не дал бы тебе какое-то откровение, мы можем потерять слишком много в жизни, если мы пренебрегаем тем, что получаем от Бога. Аминь. Ной поверил Богу на слово и, то есть говорит о том, что не пренебрег, был спасен из той ситуации, которая прилетела в их жизнь. Второй момент. Ной не поставил себя в зависимость от мнения людей. То есть не испугался насмешек. Вы знаете, часто я слышу в проповедях, что, как сказать, люди насмехались над Ноем. И этого нет в Писании. Да, представляете, этого нет в Писании, и может показаться, что это сильно притянуто за уши. То есть вот эта вот история, и как бы зачем об этом проповедовать, если этого нет? Библия много говорит о том, как жил Ной, где жил, да, и как как вот эта информация вообще попала сюда, если она не прописана. Давайте взглянем просто на Писание и посмотрим. Вот, допустим, Бытие 6:9, я уже говорил об этом стихе, вот написано. Вот рассказ о Ное. Я современный перевод прочитаю. Среди людей того времени лишь только Ной был праведен и безупречен. Он ходил с Богом. О чем здесь говорится? Этот стих, есть разные переводы, да? Мы читали в своем роде, да, в роде своем. Есть такой перевод. И многие его переводят, и комментаторы, они пытаются сказать, богословы, что Ной был праведен только в своем роде, только среди своих родственников. Это, если мы начинаем перечислять Авеля, Еноха, то есть вот этих всех родственников до Ноя, да? Перечисляем и говорим, и Бог говорит, типа, Ной самый классный только из них. Но это же на самом деле как бы не этот смысл здесь. Вы же понимаете, что если только рассматривать-то Ноя как праведного среди своего рода, зачем мир-то уничтожать? В мире-то, значит, тоже много их может быть. И здесь больше подходит перевод, дорогие, где сказано в своем обществе, которое его окружало. На тот момент среди людей. Поэтому перевод, вот этот, который я читаю, Бытие 6:9, вот рассказ о Ное. Среди людей того времени, то есть среди своего общества, только Ной был праведен и безупречен. То есть этот перевод на самом деле более всего подходит, что было много людей, и жил он, скорее всего, не просто где-то там один, в Африке, и больше не было никаких людей. Нет, было много людей. Они наполняли землю. То есть города строились, возможно, там какие-то. И я думаю, что Ной не был каким-то отшельником. Еще есть такой стих, Бытие 6 глава 3 стих. «Господь сказал, не вечно будет дух мой в противоборстве с человеком, потому что человек развращен. Пусть будут дни их 120 лет». 120 лет. И вот тут же богословы тоже говорят, что было дано 120 лет Господом людям для того, чтобы они имели возможность раскаяться в своих грехах и исправить свое поведение. Откуда такое заявление появляется? Вот строительство ковчега, дорогие, если оно было 120 лет, 120 лет, то есть Бог тем самым и определяет, вот эти 120 лет я даю жизни человеческой на то время, пока Ной строит ковчег, чтобы они, видя, что он делает, могли задаться вопросом, что нас ожидает и как мне дальше жить. Поэтому
строительство ковчега стало поводом для проповеди окружающим его людям. Ты что-то делаешь. Зачем метешь возле церкви? Тебе человек задает вопрос. И ты имеешь прекрасную, уникальную возможность рассказать человеку не просто о том, что меня заставил пастор, да, или там, потому что мне сказали, что это надо делать. Ты можешь рассказать о своем убеждении, о вере своей. Вы знаете, да, про трех рабочих, которые строили, скажем, сибирскую магистраль какую-нибудь там. Подходит к одному, спрашивает, что делаешь? Яму копаю. Ко второму подходит, что делаешь? Прокладываем рельсы. Там. А третьему подходишь, что делаешь? Он говорит, я участвую в строительстве Байкало-Амурской магистрали. И вы понимаете, какой разный взгляд у трех работников может быть. Поэтому, дорогие, мы можем взять и использовать эту уникальную возможность, чтобы рассказать людям, как иной, собственно, когда люди видели, чем он занимается, мог просто рассказать о том, во что он уверовал. Мог? Потому что люди во времена Ноя, дорогие, они имели эту возможность наблюдать вообще за подготовкой и самой работой к этому. Вы же понимаете, что строительство не началось со следующего дня. А возможно, года ушли на то, чтобы просто начать заготавливать в большом количестве дерево. Да, они не упали в контейнерах, знаете, так вертолеты бум-бум, попадало все на участок, как это было в фильме, да, про всемогущего там одного, как его, Эвана, да. И поэтому, дорогие, не упала с неба и смола, и, возможно, тот металл, который нужен был для строительства этого вместилища, ничего это не упало с неба. То есть это нужно было заготавливать, причем в большом количестве. И тем самым он уже мог привлечь внимание, находясь, например, знаете, я думаю, где набрать столько смолы, к примеру. Это естественно, то есть у тебя есть что-то, что ты можешь продать, чтобы найти деньги, пойти закупить у кого-то, кто привозит эту смолу или сделает ее как-то, понимаете? Ты начинаешь, мне кажется, ты приходишь на рынок, мне надо смола. Да, конечно, возьми, пол-ведра у меня есть. Нет, мне надо контейнер. Куда тебе контейнер? И потом, вы знаете, сегодня был странный покупатель, и, по-моему, он живет там, на краю нашего города, он контейнер смолы купил. Что можно сделать с контейнером смолы? И все такие, действительно странный. То есть, и все, и молва, то есть он привлек себе внимание. Вы же помните, как вы на работу пришли? Он верующий, она верующая. Прикинь, она верующая. Давай будем смотреть, молится или нет. Все, наблюдаю за тобой. Ты привлек к себе внимание. И, дорогие, то же самое могло произойти и с Ноем. Когда его спрашивали, Ной, зачем ты этим занят? И, наверное, Ной объяснял, что Бог вынес приговор этому человечеству. И это совершится. И нам нужно обратиться от худых путей своих, и, возможно, нам нужно встать на правильный путь. И если люди не одумаются, то через 120 лет, да, к примеру, все закончится. И люди, и все, что живое, все будет уничтожено в водах потопа. Вы только представьте, насколько невообразимо такое Евангелие. Ты сегодня кому-то рассказываешь о том, что мы воскреснем в последний день, станем пред Господом. Ой-ой-ой. Бедный мой. То есть так родственники посмотрели на тебя и сказали, да, вот что дает, говорит, еженедельное хождение в церковь. Мы ходим раз в год, и мы не такие. Понимаете? Так. И когда люди, дорогие, слышали эту историю, за кого мог сойти Ной? За безумца. За безумца, который что-то несет, и за 100 лет он вообще мог посмешищем стать. Вы знаете, недавно я ходил в цирк, чтобы в Вене посмотрел этих леопардов, гепардов, там кто там были, я не помню даже. В смысле, какие-то кошки. А так могли родители приводить детей, посмотри, это наш динозавр, строит ковчег, 100 лет уже, посмотри, сыночек, бесплатно. Да, потом сыночка. То есть просто представьте. Но смотрите, Матфея, 24 глава, с 38 стиха написано.
Ибо как в дни Ноя перед потопом ели, пили, женились и выходили замуж, то до того дня, как вошел Ной в ковчег, до того дня, и не думали. Они не думали вообще ни о чем, то есть о чем-то плохом. Почему? Да жизнь-то нормальная, жизнь-то спокойная, она идет своим чередом. И не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех. Вот что произошло. Потоп пришел, и все уже как бы поняли, ой, боже мой, что-то произойдет. Люди не думали, у них, смотрите, вот немножко о строительстве. Представьте, я думаю, вы согласитесь, когда ты всю жизнь живешь, и ты над небом, над головой видел всегда ясное небо. Вы когда-нибудь задумывались об этом? Дождя никогда не было. Не было никаких туч. Всегда было ясное небо. И тут Ной начинает какую-то песню про дожди начнутся лить на землю. Да, и вся вода. Какая вода? Какие дожди? Ты о чем вообще, Ной? Ты куда уже уплыл вообще просто со своими откровениями? То есть Ной, вот если сказать глупо, то это вообще самое мягкое слово, что он так мог выглядеть в глазах того общества. Или, скажем, делать судно. Никто не делал судно. Никто никогда не видел, как выглядит судно. Никто никогда не плавал на суднах. Почему? Потому что, знаете, некоторые богословы говорят, что даже моря рядом не было, далеко рядом не было моря. Представляете? То есть о каком судне, зачем? То есть это вообще даже непонятно, зачем это делать. И для чего это вот эта вот коробка большая. И причем еще, которая куда-то поплывет во время дождя. И люди утонут. Да, а люди дождя никогда не видели. Всегда было ясно все. Зачем все? Это вообще непонятно. У них это не укладывалось в голове. Так вот, сегодня, дорогие, верующий человек также может выглядеть, то есть благодаря своим поступкам, верующий человек, который принимает Слово Божие в свою жизнь, и ты начинаешь вести себя как-то, и люди тебя тоже начинают считать безумцем. Зачем ты ходишь каждое воскресенье в церковь? Даже вот это вот, зачем быть в каждое воскресенье в церкви? Это для них непонятно. Это безумие. Если люди, дорогие, смотрите, смеялись над Ноем, строившим ковчег на равнине, в мире, в котором никто никогда не видел дождя, сегодня то же самое. Люди могут смеяться и над тобой. Над тобой. Тот, кто стал... Вы знаете, да, что в Писании, не в Писании, как нам говорит, Писание это же образы для нас, да, Ветхий Завет. То есть ковчег для нас сегодня это Церковь Божия, в которой мы сегодня сохраняемся до пришествия Господа. То есть Церковь Его, врата ада не одолеют ее. Так вот, дорогие, ты являешься частью Церкви Божией, ты, кто призывает людей к спасению. Какому спасению? От чего? Ты вообще о чем? Все умирают, происходит реинкарнация, я перемещаюсь в букашечку, в собачку, я буду жить только в тысячной интерпретации своей жизни. То есть это будет, но не так, как это. Ты о чем вообще? И как это Павлу один царь сказал: мудрствуешь ты, Павел, безумствуешь, да? Вот. Так вот, дорогие, сегодня все повторяется. Был ковчег Ноя, сегодня ковчег церковь. И как однажды Бог закрыл двери за спасшимися в ковчеге Ноя, так будет и в последний день. Потому что написано в Матфея 24:39, и не думали, да, то есть вот эти люди, пока не пришел потоп и не истребил всех, так будет и пришествие Сына Человеческого. То есть это совершится. И поэтому, когда зарождалась христианская церковь, все были наслышаны о том, что делали с христианами. Все понимали, что вера, она вообще мало прибыли-то приносит такая. Все это понимали, но люди все равно верили и принимали Христа как своего Господа и Спасителя, хотя и считались сумасшедшими. Да, многие об этом пишут. Для христианина, дорогие, возможно, самое тяжелое как раз в том и есть, чтобы быть готовым поступить так, как мир не воспримет тебя.
Вот именно путями, которые не приняты в этом мире. Ты как безумец во имя Христа. Вспомните, как однажды к Иисусу пришли родственники, которые, написано, не верили в Него, пришли за Ним, потому что считали Его сумасшедшим. Родня пришла за Ним. Типа забрать Его, а то он вообще уже поплыл. Чушь какую-то там несет, людей учит о каком-то воскресении, о царстве каком-то. Надо его забрать, пока мы не опозорились всем родом своим. Понимаете, как вот чем родственники руководствуются? Вот. То, что в глазах Божьих является мудростью, часто кажется людям безумием. Итак, Ной поверил настолько, что не обращал внимания на мнение людей. Третий момент. Вера Ноя явилась осуждением для других. То есть опасность христианства, дорогие, в том, что ты сегодня становишься неудобным для общества только потому, что ты верующий. Ты неудобен. Как и Ной мог неудобен быть для этих людей, которые окружали его, что это просто наше вот всемирное посмешище здесь в городе нашем, живет, что-то строит там. Бесплатный цирк. То есть и люди туда могли приходить, и вот смотреть, и наблюдать за всем этим 100 лет. Это вообще просто... Так вот такие люди, дорогие, они неудобны. И для верующего это может нести определенную опасность, потому что это не всегда приятно себя чувствовать таким неудобным. Хочется быть своим этому миру, своим родственникам, хочется быть своим всем, чтобы тебя не принимали как за чужака какого-то. Поэтому мы о вере где-то своей не рассказываем, молчим, прячемся, не поступаем где-то, кто-нибудь найдется хороший, возьмет и поступит, что я себя буду проявлять. Тебе иногда даже говорить о вере вот не надо, потому что тебя могут определить просто, как верующего по поступкам, да, по поступкам. Просто сидишь, читаешь Евангелие, не проповедуешь, и все уже понимают, верующий. Просто являясь христианином, ты уже можешь приносить осуждение в жизнь других людей. Рот даже не надо открывать, чтобы сказать, все вы грешники. Им уже будет неприятно. Они себя уже начнут чувствовать таковыми. И поэтому люди, действительно чтущие Бога, они проявляются. Помните, мы вспоминали местописание, да, Малахии 3:18, что Бог говорит, и тогда снова увидите различие между праведником и нечестивым. То есть это различие, оно будет явным. Это не то, чтобы только какие-то определенные люди смогут до этого додумываться, что есть, оказывается, святые, а есть не святые. Да все это будут видеть по жизни. И это свойство, дорогие, быть верующим не всегда нам приятно. Был такой случай, знаете, в античное время, я два случая читал, но один, думаю, употреблю один. В античное время был такой полководец, Арестит его звали. И он был замечательный человек. Я читал там про него разные источники. У него, говорит, такое было мягкое сердце, что он был назван справедливым. То есть, что вот к такому человеку придешь, ты по-любому, правды добьешься. То есть он не будет поверхностно рассуждать там что-то. И поэтому он был, конечно же, очень замечательным государственным деятелем, а он был афинским гражданином. И все же, из-за того, что он такой крутой был, однажды его изгнали из Афин. Да, и изгнали это голосованием. И проголосовали за него, и большинство сказало изгнать его. А когда одного из голосовавших спросили, почему он так поступил, почему он так проголосовал, знаете, что он сказал? Он сказал, потому что мне надоело слышать, что Аристида называют справедливым. Мне надоел такой вот святоша, так скажем, в нашем обществе. Надоело слышать. Почему? Как однажды был такой тоже еще один афинянин, он Сократу сказал, так, знаете, я не помню его имя, он Сократу сказал, я ненавижу тебя, Сократ, потому что в твоем присутствии я чувствую, какой я. То есть вот эта грешность, она вся проявляется. А Сократ был одним из философских учителей, насколько, если вы знаете, да, историю античную. Поэтому, дорогие, в позиции веры и в позиции добра уже заключена опасность, так как она осуждает зло. И не надо ничего говорить. Люди просто начинают все
чувствовать. Поэтому есть такое выражение, да, как-то мы слышали здесь, по-моему, от брата Виталия, который проповедовал нам, что делать добро себе дороже. Да, и на самом деле в этом есть и правда, и ложь. Да, правда в том, что действительно, делая добро, занимая позицию вот этого доброго человека, ты можешь быть высмеян, как Ной. Просто быть посмешищем всему городу, потому что никто не пошел в ковчег. Никто не принял его слова всерьез. И ты можешь быть высмеян этим. И то есть все твое добро, которое ты пытаешься делать, оно может быть не воспринято людьми. Ты выкладываешься ради всех, а всем плевать. Вот так может быть. И поэтому, конечно же, ты будешь испытан в том, что останешься ли ты человеком, который будет продолжать строительство ковчега. Продолжать оставаться добрым, верным Богу. Будешь испытан. Четвертый момент. Ной был праведен через веру. Впервые в Библии, дорогие, впервые в Библии именно Ной был назван праведным человеком. До этого никто. И это именно Бытие 6 глава, 9 стих. То есть, если мы будем читать, например, в еврейском, староеврейском переводе, да, ну, оригинале даже, так скажем, например, потому что он был написан же в оригинале староеврейский, да, и арамейский языки. Но вот, если мы будем читать, то мы увидим, что слово, которое стоит праведный, то есть цадик, это вот это еврейское слово, оно и переводится как праведный Ной. Праведный Ной. И есть, конечно, перевод в греческий, то есть, это, я так понимаю, это когда перевели септуагинты, да, помните, перевод 70, то есть, когда 70 человек, это были раввины, учителя Слова Божьего, они перевели Тору, то есть перевели Писание на греческий язык, тем самым сделали вот этому такому эллинскому миру подарок такой верующим из эллинов, то есть вот этих греческих, да, то есть, ну, люди же принимали иудаизм, то есть они им сделали такой подарок, что вам не нужно читать, ломать там голову, изучать язык старый, то есть вы можете читать его вот на греческом. И там слово стоит дикайос, то есть это греческое, тоже говорит о том, что праведный. И то слово встречается впервые только в этом стихе. То есть. И основанием, дорогие, для вот этой праведности, о которой говорит Писание, которая проявилась в жизни Ноя, не в жизни Авеля даже, не в жизни Еноха, они же тоже угодили Богу, а именно первый Ной праведным назван. Ной праведным назван. Так вот, было то, что Ной почитал Бога, верил Ему на слово. Помните, мы говорили о надежде? То есть у него была надежда, он увидел ее для себя, поверил в нее и жил в соответствии с этой надеждой. Вот эта жизнь, она формировалась, исходя из того, что куда я приду. Поэтому моя жизнь фокусируется на этом. Как брат однажды сказал, у нас Петр, помню, делился мыслью в то воскресенье, что куда направлено мое внутреннее внимание. То есть я направляю свое внимание туда, на ту надежду, которой я живу. Поэтому Ной, он так и жил, то есть исходя из того почтения и веры Богу в то, что произойдет. И когда другие не верили Божьим предостережениям, естественно, Ной почитал Бога, слушал и поступал соответственно. Поэтому и остался праведным, что до потопа, что после потопа остался единственным человеком. И как написано, да, Бытие 6.9, вот житие Ноя. Ной был человек праведный и непорочный в роде своем, но и ходил перед Богом. То есть Ной продолжал до этого, продолжал во время строительства и продолжал всегда ходить с Богом. Поэтому его жизнь, дорогие, она всегда была перед Богом. Она всегда была, знаете, вот иногда такое есть понятие прозрачный человек. То есть, когда ты на глазах, тогда не надо домысливать что-то за тебя. То есть, в смысле, куда ты пропал, что там мутишь, не мутишь. А когда ты начинаешь, ну вот, когда какая-то в нашей жизни муть поднимается, мы начинаем как-то дистанцироваться, скрываться, знаете, быть обидчивыми такими, знаете, это все
какая-то муть поднимается внутри. То есть, да, а когда ты прозрачный, когда ты ходишь перед Богом, как Писание говорит, когда все, ты открыт, то есть, естественно, как бы ты это все видишь. И, естественно, Бог своих, таких людей, которые ходят перед Ним, Он их не бросает. Не бросает. Аввакума 2 глава, 4 стих, написано: «Эта весть не поможет тем, кто отказывается ее слушать». Аввакума 2 глава, 4 стих. «Эта весть», это современный перевод, «не поможет тем, кто отказывается ее слушать, но праведные люди будут жить, потому что они поверят ей». Поверят ей. Вера Ноя проявилась в том, что он поверил Богу. Это было прежде всего. Поверил. Потом он начал, как сказать, входить в эту работу, в эту реализацию этого видения. То есть и совершать то, что было, только нужно было ему совершить. Он не пытался раскопать бездны, чтобы вышла вода. Он не пытался собрать тучи, чтобы пошел дождь с неба. Это не была его задача. Его задача была просто построить ковчег, завести туда всех животных, которые придут, и войти туда своей семьей. У него было узкое направление, и он его исполнил до конца. И поэтому написано, что есть те, кто не будут слушать, да? А есть те, кто будут слушать, поверят, то есть это праведные люди. 2 Петра, 2 глава, с 5 стиха написано, 5 и 9 стихи прочитаем. «Если Бог не пощадил первого мира, но в 8 душах сохранил семейство Ноя, проповедника правды». То есть и вот это вот проповедника правды, это переводится примерно как человек, проповедующий праведную жизнь. То есть позицию свою, он ее показывал всем перед людьми. «Когда навел потоп на мир нечестивых», 9 стих, «то, конечно, знает Господь, как избавлять благочестивых от искушения, а беззаконников соблюдать ко дню суда для наказания». Есть процесс для праведников, дорогие. И это избавление вас по вашей вере из любой ситуации. В какой бы пузырь ты ни попал, это лопнет, и ты выйдешь оттуда. Понимаете? А есть процесс для тех, кто является беззаконником. Это наказание за то, что не верили. И этот пузырь все, для них. Уже все. Да. И поэтому, дорогие, последний стих, и давайте будем молиться. Давайте встанем. Последний стих, дорогие. Псалом 33. Псалом 33. 6 стих. Давид говорит: «Кто обращал взор к нему, те просвещались, и лица их не постыдятся». Вот позиция праведности, дорогие, перед Богом, это, как недавно мы слышали, да, это правильная позиция перед Богом. Она сформирована на моем почтении и послушании Богу, дорогие. И если я именно такой человек, то в какую бы я ситуацию ни попал, как бы ни развивались обстоятельства, Давид говорит: кто обратил свой взор к нему, тот просвещался, то есть буквально, знаете, можно так сказать, тот получал откровение от Бога, как жить. Лодку построить? Хорошо, я буду строить лодку. А зачем она мне? Чтобы я спасся, потому что это затопит все, что пришло, да? Значит, я буду строить лодку, чтобы спастись. То есть он буквально просвещает меня. И потом написано: и лица их не будут во стыде. То есть ты не будешь переживать стыд. И тебе не будет стыдно, когда тебе говорили: ну вот что ты молился, верил, и чё? И чё? И ты такой: ну, Бог просто отвернулся, он там чай пил, не заметил. Или еще что-то. Не будешь ты во стыде. Почему? Потому что Бог, Он совершит все. Почему? У тебя позиция праведного человека, верою ходящего перед Богом своим. Аминь. Поэтому Ной, он поверил Богу на слово. Поверил? Второе, о чем мы говорили. Не боялся мнения, да, насмешек и мнения других людей. То есть это никак не сбило его с толку, да. Он
осудил своей верою других людей, да, неверующих, и был оправдан этой своей верою. Оправдан этой своей верою. Бог дал ему возможность войти туда, кто никто не вошел. Никто не вошел в этот новый мир, кроме его семьи. И семья-то туда пришла через Ноя. Аминь. И теперь представь, что если Бог ведет тебя по жизни и куда-то хочет ввести, обрати внимание на то, что Бог и семью твою может туда привести. Туда, куда твоя семья без тебя не попадет. Аллилуйя! Господь Иисус Божий, мы благодарим Тебя, Божий Отец. Благодарим Тебя за этот день. Благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты открываешь нам через Слово Свое. Спасибо Тебе за благость. Спасибо Тебе, Господи, за Слово Твое. Во имя Иисуса Христа. Я хочу, Божий Отец, чтобы в моей жизни была вера, Божий Отец, подобная вере Ноя, Господь. Я хочу быть человеком, который, Боже, послушался, Боже, поверил Богу своему. Аллилуйя, Иисус. Я думаю, каждый из нас, Господи, он имеет это желание внутри быть человеком послушным Тебе. Человеком, который пойдет, Боже, за Тобой и доверится Тебе в том, что Ты говоришь, Господи, во имя Иисуса Христа. Поэтому благослови церковь Твою, Господь. Благослови церковь Твою, чтобы она была сильна, Боже, в том, чтобы довериться Тебе там, Господи, где кажется, Боже, что нереально и ничто не произойдет хорошего. Довериться в том, что, Господи, произойдет. С Тобою произойдет. Потому что у нас есть большая надежда в Господе нашем Иисусе Христе. И Он уже все совершил, чтобы мы просто дошли. Мы просто пришли туда, в это место, Господи, аллилуйя, где мы встретимся с Ним. Поэтому благослови Твою церковь, чтобы мы были сильны стоять, Господи, проходить, Боже Отец, всякие трудности во имя Иисуса Христа и совершать, Господи, Боже, то откровение, которое Ты нам открываешь, то призвание, которое Ты нам даешь, совершать его независимо от всего, Господь. Хоть 100 лет, Господь. Но стоять, Божий Отец. Стоять, Божий Отец, в этом. Быть человеком веры, Господь. Не соскакивать там, где нам удобно и неудобно, Господь, но быть верным Тебе, Господь. Аллилуйя, Иисус. Благодарим Тебя.